Енергозберігаюча лампочка – ефективний метод енергозбереження. У Луганській області стартував проект використання ефективних методів необхідних для енергозбереження, який впроваджується громадською організацією Екосвіт Луганської області у рамках програми малих грантів Глобального екологічного фонду за підтримки програми розвитку ООН в Луганській області. Так, у рамках проекту використання ефективних методів необхідних для енергозбереження. 17 травня 2012 року на базі Новоганівської загальноосвітньої школи Краснодонського району Луганської області відбувся урочистий захід із вручення енергозберігаючих лампочок школам Краснодонського району Луганської області. Адже саме масштабна заміна звичайних ламп накалювання на енергозберігаючі. Дозволить зекономити кошти, зменшити надмірні витрати електроенергії та таким чином запобігти змінам клімату внаслідок скорочення викидів парникових газів від спалювання палива на електростанціях. Також на цю тематику відбувся виступ шкільної екологічної агітбригади шкільного загону волонтерів доброходи, шкільного танцювального ансамблю Драйв та шкільного театрального гуртка Козачата, які подарували незабутній святковий настрій та надихнули на нові ідеї усіх присутніх та гостей. тысячи тысячелетий Главнее главных чудо есть Жизнь на земле, родной планете Но помнить мы должны всегда Что сохраняет жизнь извечная Повсюду свет, тепло, вода запасочки не бесконечны Как их подольше сохранить? Дары бесценнейшие эти Пора настало говорить Как взрослым людям, так и детям К дальним селам, городам Кто идет по проводам? Свет! величество, это электричество. Я электричество. Но разве вы без меня смогли бы прожить? О том, как труд для всех мой важен, не стоит много говорить. И в телевизор, и в компьютер. Мгновенно я отдыхаю жизнь. Тепло и свет дарю я людям. И мной надо дорожить. В рамках проекта был проведен конкурс детячего малюнку на тему «Энергосбережение – это просто». Свято відвідали почесні гості: менеджер проєкту Програма сталого розвитку Луганської області Олександр Северін, начальник державного управління охорони навколишнього природного середовища в Луганській області Олександр Арапов, голова Краснодонської районної держадміністрації Юрій Докучаєв, заступник голови Краснодонської райдержадміністрації Володимир Гаврилов, начальник відділу освіти Краснодонської райдержадміністрації Наталя Сірокурова, Член керівного комітету програми малих грантів Володимир Ширяєв, волонтери громадської організації Екосвіт Луганської області на чолі з головою управління громадської організації Юлією Кириловою, а також директори 11 шкіл Краснодонського району Луганської області, які виступили із привітним словом та подякою. мнення, що екологія то що на... нам дас від тех... от наших отцов, да? от наших предків. Насамкінажить по-другому. Экология не то, что досталось нам от предков, а экология то, что мы взяли взаймы вот этих детей, которые сидят э, на задних рядах. Поэтому э, все эти мероприятия, мелкие или или крупные, но это, эти мероприятия должны делаться. Нельзя э, равнодушно проходить мимо того, что где-то убится наша экология, засоряются наши реки, э, где-то уничтожаются животные или растения и сжигается. И полезные ископаемые, ископаемые, которые Александр Анатольевич, зря. Все должно быть в меру. Таким образом мы все сохраним. Отдельно я хотел бы поблагодарить руководство района для руководство области. Ведь не, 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 не просто так я нахожусь здесь, да, и программа развития организации Наций работает в районе. Это инициатива руководства. И, и мы работаем при большой поддержке и губернатора области, и управления экологией области в лице Александра Анатольевича. И работаем теперь с, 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 с руководством района Краснодонского. Вот. Хочу сказать, что мне было очень приятно, что не я пришел в район и сказал, давайте что-то сделать, а с, сами представители района приехали к нам, созвонились и спросили, что мы можем сделать для района такого. Это говорит о том, что в районе и в области работают неравнодушные люди, которые э, работают не потому, что им хочется получать зарплату, а потому что они понимают, что то, что они делают, это очень полезно и очень нужно. Поэтому я благодарю всех. Вот, мы разговаривали с руководителями вашего района и договорились о том, что программа будет продолжать работу в районе. Мы еще будем делать какие-то новые мероприятия, продумаем, что можно сделать для того, чтобы эффективно использовать наши природные ресурсы и экологию. И, наверное, еще будут какие-то такие праздники в такой прекрасной атмосфере. Спасибо большое. А наша область является наиболее неблагоприятной, потому что мы третьи по выбросам в атмосферный воздух. И акция, которая сегодня проведена, она например, в рамках проекта ООН «Сталого розвитку Луганской области». Проект работает уже на протяжении трех лет, это четвертый год. И эта акция связана прежде всего с энергосбережением. Мы находимся в том регионе, где правительство ставит задачу как можно больше использовать Качество источника энергии уголь, потому что у нас угольный регион. А значит, для того, чтобы было меньше потребления, нам нужно меньше потреблять электроэнергии. То есть нужна экономическая лампочка, экономная лампочка. Все чаще мы говорим о том, что экономика и экология не раздельны. Потому что чем меньше потреблять ресурсов, тем лучше у тебя экономические показатели. Акцию проводили организация эко «ЭкоСвит». И на территории Краснодонского района школам, это 60% школ, выделили 3000 лампочек. Лампы, лампы накаленные будут заменены, уже будут заменены на лампы ртутные. Поэтому то, что делается сейчас, это организации, а это не только лампочки, это и в области развития природно заповедного фонда, это и установка ветрогенераторов, и еще много полезных вещей, я думаю, воплощены в этом году. Кроме того, есть постановление Кабинета Министров а в области на разбижение. Будут выделяться большие деньги на Луганскую область уже в этом году. Романская организация «Косвит» сегодня осуществила такой, будем говорить, наверное, очередной проект внедрение эффективных методов, для, необходимых для энергосбережения. Это очень серьезная программа, малых грантов в рамках программы фонда, глобального энергетического фонда. И я скажу, что это очередной этап общей программы, областной программы, районной программы по энергосбережениям. И сегодня это позволит значительную, значительную экономию энергопотребления, уменьшить выделение парниковых газов в атмосферу. И в целом, я думаю, что это мероприятие позволит развить все и комплексно задействовать все методы энергосбережений. Все эффективные методы направлены на энергосбережение на территории района. И я думаю, что тот грандиозный праздник, который с ним был, этому серьезное подтверждение. И в первую очередь вот, э, инициатива э, от населения, и, и, идет инициатива, инициатива по энергосбережению, по тому, что надо как-то экономить деньги. И э, власть просто поддержала ту инициативу. То есть э, люди хотят экономить деньги. Э, Руководство школ хочет помочь людям экономить деньги. Отдел образования помогает школам, райгосадминистрация администрация помогает, отдел образования и уже областное управление охраны окружающей среды помогает. Райхлс рай, администрации. И в итоге вот эта инициатива от, от населения, она находит свою реализацию. Мы сегодня раздадим вот такие вот буклетики на память об этой инициативе, поддержанной властью и реализованной нами вместе сообща. И надеемся на новые инициативы от населения Краснодонского района. Я благодарна Экосвиту, что у нас получилось. По этому поводу мы даже провели конкурс рисунков, мы за Экосвит. И я думаю, что в вашем лице мы увидим жюри, которое подведет итоги, выберет лучшего представителя от каждой школы. Ну, а я хочу пригласить сюда еще раз Александра Анатольевича Арапова и Северина Александра Степановича. И в лице директора школы Ольги Николаевны, от лица директоров, давайте мы вручим все-таки эти лампочки, которые у нас находятся. Чтобы это не было, знаете как, голословно, что где-то мы как-то, ну а действительно, откроем, и откроем, а то вдруг... Есть лампочки. Есть. Очень благодарна за такой... Огромный подарок, потому что я думаю, что в этом году у нас будет значительная экономия электроэнергии. И остальные директора тоже со мной будут согласны. Большое вам спасибо.